Здорово, друзья! Сегодня будет мелкий ремонт. Мне задолбали вот эти звуки. Не дожимает. Вот эта хреновина. Раньше все было нормально, но как один раз я собрал, и все, стало не дожимать. Не знаю почему. Может, там должна была быть подложка, я ее не заметил. Сейчас я ее отверну и подставлю туда резинку. Нашел я жидкую резину, целую ленту. Это на стекла, на рамочку стекла, там внизу идет. Вот так вот. Теперь опустить. Вот. Зазор появился. Но если сейчас не залезет, открутим побольше и залезет. Все, пошла, родимая. Все. Теперь нужно это дело правильно завернуть с одинаковым усилием. И все будет нормально. Ну все, почти момент истинный. Затягиваем. Только нужно, ребята, с одинаковым усилием. Потому что все станет наперекос и все. Сначала головкой, потом уже ключом доворачиваю. Ну все. Все не ходит. О! Фух, мучился год. Думал, что делать. Вчера спать лег, и в голову пришло. Думал, там, может, эти другие купить. Типа разолбались. Или шпильки купить, другие новые. Больше туда вернуть. Это как бы старые. Оно что-то у меня маленько не довернулось слегка. Может быть, из-за этого. Там не довернулось витка 2. Значит, так влияет. Эти два витка. А дальше я хотел шпильку заворачивать, когда я все это дело разбирал. Настолько было там все в напряжении, то что думал, я резьбу сорву. А резьбу срывать не хочется. Будет задница. Так. Сейчас все уберем. Моя бита. Магнитик еще один, чтобы лежал. Вдруг что там достать надо. Это туда. Сейчас я с вами сяду. Опа-на. Я когда садился, звук такой был. Бум. Прям. Чувствовал я резьбу. Все. Все хорошо. Ну вот, друзья, вот так мы все и починили. Вот эта вот резина ролит, она облегает все. Мягко очень. И не будет давать там коррозии. Резинку туда уже не вставишь, потому что она пористая. Она туда, блин, ну вставишь, но, блин, мучиться будешь. А этой одной рукой при вас прям засунул. И все. Вот ключи мне отец купил. Сервис-ключ. Это он мне подарил, чтобы мои были. Чтобы я его не брал. Хорошие ключи. Уже проверены временем. И головка. Я в Магните купил. Целый набор. У меня там он лежит. Цены ей нету. Классная. Даже были те моменты, когда мне было уже пофиг, я ее сломаю или нет, мне нужно было отвернуть закипевшие всякие там болты. Прям уже был, ну все равно, думаю, сломаю, еще куплю такую за 300 рублей. И не сломал. Отвернулся болт, мощно. Она очень сильная, она вся из металла.
Тут нету ни одного пластика, ну кроме вот этого переключателя. И все. Советую всем такую головку. Подлазит практически везде. Ну вот везде залазит. Не было такого места, куда я с ней не смог залезть. Если только где кулиса. И то ее головка пролазила. Видеоролик касаемо кулисы, заднего стабилизатора, там, ну, все этих растяжек, это будет уже на следующей неделе. Вот. Я делаю проверки, делаю тесты, мне просто интересно. Я не хочу просто говорить то, что вот я поставил, может я даже лоханулся, да, например, и ставьте вы, все круто. Я сначала все проверю, а потом все вам расскажу. Пока что одни плюсы. Минусы только были по кулисе, но это все решаемо, я уже все сделал, все отрегулировал. Потом второй раз еще раз отрегулировал. Все нормально. Вот она, родимая. Вот, все супер. Ну вот. Жду посылки я с Китая. Всякие лампочки, всякую вот эту вот мелкую ерунду. Тоже будет интересно, буду делать обзоры. Пока бюджет мой заканчивается. Мощных видеороликов пока, может быть, и не будет. Вот потратился я еще на домкрат гидравлический, подкатной. Вот. Так что, блин, надо деньги копить и что-то придумывать. Потом тоже какой-то тюнинг интересный. Или просто будет глобальная шумоизоляция. Сниму этот к чертовой матери потолок летом, в мае где-то так вот, все зашумую. Кстати, еще буду салон приводить в порядок. Чехлы у меня все равно хорошие. Их надо просто снять, постирать, поставить и подшить. Грамотно подшить, чтобы они вот так вот не бегали. Чтобы все было в ажуре. Ну все, друзья, до следующего видеоролика. Подписывайтесь на мой YouTube, подписывайтесь на мою группу ВК. Обязательно в группу ВК нужно. Надо мне там 1000 подписчиков сделать. Пока что там где-то 185-187. Но начали уже так подписываться, как стал я чаще говорить о этой группе. И там большой плюс, вы там можете все обсудить и каждую поломку свою обсудить. Ну все, давайте.